уважение в проспилке, он вытекает из первого, так и в первом пункте. Было неправильно понято, что оцениваться будет квадратура киоска, а не место благоустройства. Следующий пункт у зауважения говорит, что на баланс будет ставиться киоск. Не место благоустройства, которое под киоском и вокруг киоска, а непосредственно киоск, что будет урушивать права субъекта господаривания на налыжный им объект. То есть ну понятно, да, неправильное понимание, что это такое место благоустройства, только что мы поняли, что это такое и как оно будет определяться, привело к вот этому зауважению, что киоски будут ставиться на баланс КБ благоустройства. Киоски ваши, их никто не трогает, на баланс они ставятся не будут. Захотите снять киоск, поставить другой зеленый, а не красный, Это ваше. Это будет Согласны. Пункт третий заведений зауважен. Зазначено правовідносини, які стосується об'єктів МАФ в той час, как запропонований департамент копативних прав проєкт рішення стосується елементів благоустрою, окрім конструктивних елементів тимчасового спору. А, о чем речь идет? А, боится а, проспилка, что объект устроен, а элемент будет передан. А, вернее, объект, который э, проспилка считает непосредственно киоском, а не местом благоустройства, будет отдан в аренду другому предпринимателю. Киоски ваши никто не придает в аренду. А место? Киоск... Которому... киоски ваши. Это, это ваша собственность, вы в них А, место, в а место, на котором стоит Я киоск, понимаю, киоск можно делать? Делать? Как, это, да, как да, можно да, потом да, это все, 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 все будет рискует. А, а да. место, которое можно? Он вот, балансовый три не является будет потом. Да, совершенно ну, верно. Это баланс, да. старыш, если, ситуация такая, мы с вами как-то обсуждали. Если данный предприниматель не будет выполнять нормы чинного законодательства, то есть не подчиняться тому решению, которое да, будет в сессия городского совета, то есть ну, право нарушения. Вы допускаете, что вы можете быть хорошим, а кто-то может быть не очень хорошим. Они имеют право расторгнуть через 3 или 5 лет, насколько был дан договор. Подождите, Игра городского среда и вас не должна быть в одни ворота. То есть городской совет себя тоже должен, должен как-то э, защищать и страховать от того, что вы завтра Правильно. не будете выполнять, Тихо, предприятия, вы не будете выполнять тех условий, о которых сейчас, сейчас прописаны в решении. Если данный предприниматель по договору будет нарушителем взрослых, он должен торговать хлебом, а он завтра там будет дара пиво. Что? что с ним делать? С ним проще расторгнуть договор. Да. А не воспитывать взрослого человека. Все равно не воспитали. Ну а что написано у вас в договоре? Это в одностороннем порядке вы решили КП. Почему КП вы решили в Это право уже КП, если человек нарушил. Через, а как... вы... а через суд. Все треба через суд. Но мы больше с собой вряд контролю, какому-то компасу. Подождите, вы, только, что вы мы только, что Договор, мы считаете, что если целевое назначение образа данного объекта продажа хлеба, а человек торгует пивом, то на него нет никаких важных важных или что? Ну, вот в суд. Для Ай КП Соня. подає до суду і все. Ми говорили о те, що є департамент поживчого ринку, перший раз приходить до чоловіку і повідомляє, второй раз чергу приходить, і не уноситься штраф, третій раз, якщо он не зрозумів, що делать з ним. До суду, все до суду, всю цю інформацію, що ви накопичили на цю людину, подаєте в суд і все. І суд вирішує вашу користь. Мы сейчас обсуждаем с вами, то есть у нас задача создать решение, как защитить интересы предпринимателей, которые осуществляют незаконную торговую деятельность. На самом деле, цель этого решения изначально, во-первых, учет объектов коммунальной собственности и пополнение городского бюджета. Во-вторых, я хочу обратить внимание. Мы обсуждаем это так, кого то решение принимает общественная организация из там какого-то ограниченного количества представителей. Там, ну, э, об Нет, мы говорим не о представителях общества. Мы говорим о полстах лоточниках. при всем уважении того, чем они к тому, чем они занимаются в этом городе, кроме них есть еще полторы тысячи общественных организаций живет около миллиона человек. И у них у каждого может быть по этому поводу своя позиция. Я хочу обратить внимание, на следующей неделе нужно начинать реальные, громадские обговорения этого проекта решения, который приниматься будет не здесь, не представителями небольшой группы заинтересованных людей, которые сейчас уже торгуются о том, как будет узаконен их объект. Но кроме них, этой деятельностью, занимаются еще сотни тысяч людей. Кроме этого, вокруг их деятельности живут тоже люди. Их интересы не учитывать Свинство. Поэтому надо прекратить этот балаган. Это вы Дай Сергею это Михайловичу это я закончу. Дай Сергею это Михайловичу закончил. Если можно, я закончу. Я, я не перейду. Значит, да. я хочу закончить. Поэтому, в принципе. Дать Сергею Михайловичу закончить э, доклад о том, какие зауважения были рассмотрены, какие из них будут учтены. И на следующей неделе начать действительно открытое, прозрачное э, обсуждение этого документа. Провести громадские обговорения, провести обговорения в районах. Существует у нас там громадская рада при городском совете, куда входят десятки, если не сотни, общественных организаций. И действительно получить какое-то решение, какую-то резолюцию, какую-то позицию, но не 200 лоточников которые сейчас для себя выторговывают более или менее там, комфортные условия для своего до сегодняшнего дня не, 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 не совсем законного существования. Можна вопрос? Совсем не закон. Вопрос от 200. Вы по ЖКХ уже провели обговорение. Имитували. Это не вопрос этого громадського отбора. Да. Вопрос от 200 восточников представитель 120 народних избраний.

Вопрос да, Кто здесь присутствующий осуществляет эту деятельность? Прошу поднять руку. Такую деятельность. точную, вот эту подлую. Кто здесь, если членов комиссии, осуществляет? Нас обсуждают те, кто этим не занимается. А что это? Я, я же человек да, правильный, да, да, я, да, я я сегодня да, готов к удовольствиям. Вы не Я вас слушал? Я вас слушал? Не слушали вы меня.

Сергій. Я хочу вам подивитися. Я хочу вам подивитися. Олег, а ти туди пішов? А я не кричу. І для мене непонятно. У мене є претензії до оцих людей. Розумієте? Все. Мені не треба обговорення, які будуть імітуватись. Як імітували по ЖКХ вони обговорення. Все. Єлена Васильєвна.